Дорогие друзья, сегодня видеоблог Дмитрия Гасина рассказывает о легендарном журнале «Костер». И мы в кабинете главного редактора. Николай Борисович, здравствуйте. Здравствуйте. Позвольте вам задать несколько вопросов об этом журнале. Во-первых, истоки. Когда это все зародилось? Но «Костер» стал наследником традиций новой детской литературы и зарождающейся новой детской журналистики. У истоков «Костра», как и первых советских детских журналов, стояли Максим Горький и Самуил Маршак. Ну вот появился первый, мы гордимся, кстати, мы, петербуржцы, ленинградцы, тем, что именно в нашем городе появился первый новый детский журнал «Северное сияние» в 1919 году. Максим Горький был главным редактором, 3 года он выходил, потом был «Воробей», «Чиж», «Еж», «Новый Робинзон», «Барабан». И вот все лучшие традиции этих журналов наследовал «Костер». И Маршак придумал, и в 1936 году мы называем его отцом-разжигателем, разжег костер. Название, кстати, придумал самый молодой тогда писатель из этой гениальной компании, а у истоков «Костра» реально золотой фонд детской литературы стоял или сидел вокруг костра. Пантелеев, Алексей Иванович Еремеев, Л. Пантелеев придумал это замечательное имя. Сижу на легендарном, уникальном диване. Этот диван путешествует с редакцией журнала «Костер» с незапамятных времен, с 1936 года. Практически 7 адресов поменяла редакция, и вот диван всегда сопутствовал коллективу редакции. Почему? Потому что на нем у нас есть табличка мемориальная. Диван сей древний здесь не просто так, на нем когда-то сиживал Маршак. Кроме того, в нашей редакции есть машинка Сергея Довлатова. Он целый год работал в редакции литературным сотрудником. Валерий Михайлович Воскобойников привел его сюда. У Довлатова есть в повести «Ремесло» целая глава, посвященная Костру. И сотрудников редакции он называл потомками Джордано Бруно. И оставил. Ну, как-то случилось так, он разбил заварочный чайник утром, пытаясь заварить чаек, но чайник выпал из рук Довлатова, он разбил его и с очередной зарплаты купил, как настоящий джентльмен, и принес в редакцию чайник, который хранится, вот он, хранится теперь у нас. Изредка мы в юбилейные дни Довлатова, а юбилей у нас вот-вот, в сентябре, мы обязательно пьем чай из чайника Довлатова с пирогами. Такая драматичная история. Наш журнал единственный, который продолжал выходить во время войны в осажденном Ленинграде. Даже во время блокады. Во время блокады это уникальное совершенно явление. В 1942 году, когда в самые тяжелые месяцы блокады, журнал выходил в виде радиовыпусков. Каждый четверг. Об этом прекрасный очерк. Вот, кстати, покажу. Наталья Владимировна Теребинская на саночках везет рукописи «Костра» на радио. Плакат этот придумал когда-то, не когда-то, а 35 лет назад вышел первый плакат. Вот на том столе у меня журнал. 50 лет журналу «Костер», Михаил Беломлинский, дружеские шаржи. Вот эта замечательная вереница, тогда это было всего 3 коротеньких ряда классиков детской литературы и современников. Ну а сегодня это уже 5 рядов классиков. В том числе такие удивительные, легендарные люди, как Василий Аксенов, Булат
Окуджава, я уж не говорю о классиках детской литературы, потому что мы очень дружили и с Киром Булычевым, и членом редколлегии был Владислав Крапивин. И, в общем, все, и Юрий Коваль. Ну, И они публиковались в журнале? Конечно, они публиковались, и не только публиковались. Например, Эдуард Николаевич Успенский придумывал для нас конкурсы, Григорий Остер, член редколлегии нашего журнала, и многие классики, тогдашние и сегодняшние, были и членами редколлегии, и просто друзьями, бывали у нас в гостях. Мы сиживали за столом, общались, придумывали что-то новое. Ну и, конечно, как все журналы, мы охотились за свежими рукописями, выхватывая их буквально из-под пера. Еще тепленькие они отправлялись в набор, в журнал. Это была такая... А вот я в нижнем ряду даже заметил кого-то знакомого. Вот уж Андрей Лежвалевский с Евгенией Пастернак там изображены, например. Вы знаете, я думаю, что все современные классики детской литературы в этом ряду представлены. И не только литературы. Например, вот в этом году ведет конкурс у нас замечательный художник, Михаил Михайлович Шемякин, предложил нам уникальный конкурс «Загадки слов, слова загадок». Он такой филологический конкурс юных художников, но с филологическим уклоном. Поэтому вот эти традиции, собственно, журнал чем хорош? Тем, что колоссальный диапазон тем, колоссальный диапазон интересов ребят отражается на страницах, ну, наверное, большинства детских журналов. А у нас, помимо этого, еще более трети журнала – это творчество наших читателей. И рисунки, и, конечно, литературное творчество. И Маршак в свое время в одном из первых номеров обратился с открытым письмом к читателям и сказал, что, ребята, это уникальный журнал, это журнал не взрослых писателей, художников, журналистов, а это журнал детей. И вот с тех пор эти традиции, так же как художники и писатели на равных, также и наши читатели вносят реальный, прекрасный вклад в создание журнала. И каждый год у нас появляются новые рубрики, придумывает их замечательный редактор рубрик детского творчества. Ну, многие из них Надежда Куракина. У нас такой девиз есть: «Пиши не в стол, а в костер». Мы детям его повторяем очень часто. Вот. И наша задача вообще разыскивать вот этих самых талантливых детей. Представляете, какое это чудо, когда ты написал несколько стихотворений, их оценили, настоящий художник нарисовал иллюстрации к твоему стихотворению. И вот она, целая страничка с твоим портретом. Ну, все очень всегда гордятся, но в портфолио, но не только гордость, но и стимул для будущего творчества есть у этих детей. Поэтому в журнале много, как мы называем, конкурсов, но они же и просто рубрики, в которые мы всегда ждем тексты детей. Я пришла в журнал в то время, когда еще был конкурс «Соавторы». Это очень интересный был конкурс, когда мы предлагали нашим читателям абзац из какого-то очень известного произведения и предлагали дописать свой вариант развития событий. Так наши дети дописывали и «Мумий-тролли», и «Астрид Линдгрен». И вот в последний год жизни Владислава Крапивина у нас как раз был конкурс по «Мальчику со шпагой». Они пытались по-своему предложить развернуть ситуацию острую, когда там на мальчика нападают хулиганы. И вдруг появляются всадники, те самые. Вот. И каждый год мы придумываем разные
конкурсы для того, чтобы так или иначе дети могли себя проявить. Те, кто не поэты, они могут быть немножечко литературоведы и писать эссе о любимом писателе, о юбилее книги, например. Да? Самое трудное – это найти смешные истории. Вот несмотря на то, что действительно в «Костре» всегда очень много веселых материалов, да, таких веселых, жизнерадостных, но вот когда мы приходим к детям и просим их рассказать что-то, написать что-то веселое, это вызывает сложности. И найти авторов-юмористов среди детей – это всегда праздник. Мы ждем стихотворения веселые, истории веселые и рисунки веселые. Тоже всегда с радостью получаем какие-то от художественных школ, от кружков художественных, от отдельных авторов рисунки, в которых заложена смешная ситуация. Не каждый взрослый даже может написать веселый. Представьте, мы, например, смеемся каждый день. Вы смеялись сегодня обязательно, но вспомните, над чем вы смеялись. Попробуйте даже сделать из этого анекдот или короткую историю, и вам будет очень сложно. Поэтому, мне кажется, это такая одна из миссий журнала – поддерживать хороший смех в литературе. И поэтому среди прозаиков, тех, которых мы печатаем в журнале, тоже очень много тех, кто пишет веселые истории, повести, в которых все поворачивается смешным образом. Юмор вообще, мне кажется, спасает журнал наш очень. В этом году мы еще обратились к такой теме, как психологические вопросы, которые задают дети. В прошлом году был юбилей книги «Мэри Поппинс», и рубрика эта родилась «Вопросы к Мэри Поппинс». Вопросы к самой лучшей няне, которая знает обо всем. Ребенок задавал вопрос, а какой-то психолог отвечал на этот вопрос. В этом году у нас в рубрике появился постоянный отвечающий автор, постоянный Мэри Поппинс. Это Ольга Шурыгина. Она психолог образовательной программы Яндекса. И одно удовольствие читать и вопросы, которые задают дети, и об своих взаимоотношениях со сверстниками, с родственниками, в школе какие-то там происшествия у них, и ответы этим. Просто отдельная глава, отдельная с продолжением история такая. А как насчет идеологии? Вот все-таки журнал придерживается каких-то традиций. Что это за традиции? Они эстетические или они идеологические? Ну, вы знаете, про идеологию мы давно забыли. Мы относимся к нашим читателям, конечно же, серьезно. Мы относимся к ним как к будущим взрослым, как вот такому звену в цепи поколений. И, конечно, самое главное это стремление, собственно, девиз журнала «Костер» – удивлять и радовать. В 1962 году именно в «Костре» впервые было напечатано прекрасное стихотворение Иосифа Бродского «Баллада о маленьком буксире». Прекрасный учитель смеха Леонид Давыдович Каменский. Вот к прошлому юбилею мы выпустили такую книжку «Веселый звонок» и все-все-все, где и сам Леонид Каменский, и все его друзья, ученики, и художники, и авторы. С нами нет, к сожалению, Леонида Давыдовича, но дело его живет, и конкурс «Ваш веселый звонок» продолжается в журнале. Виталий Бьянки придумал для нас «Зеленые страницы», им уже 1 000 000 лет рубрика. И в рамках «Зеленых страниц» у нас появилась под напором читательских писем детская экологическая экспедиция. В 1989 году, больше 30 лет, каждый год редакция журнала «Костер», вот представьте себе, во всех этих тяжелейших условиях продолжает эту традицию. Каждое лето, во время летних каникул, на 2 недели ребята из разных регионов России, это и международные участники,
Отправляются, география широчайшая. Лена, Иртыш, Амур, Волга, озеро Каменное в Карелии, Малога в Вологодской области. Конечно, Ленинградская область вся обследована. Это реальная исследовательская работа. По итогам экспедиции выпускается сборник первых научных работ школьников и отправляются с ребятами в качестве наставников и педагогов реальные ученые Института озероведения, и научные сотрудники Эрмитажа, и Русского музея, и даже Третьяковской галереи. Вот этнография, вот такая еще уникальная краска в палитре журнала «Костер» присутствует. Те работы, которые приходят нам по почте от детей, или дети вместе с мамами приносят нам свои рукописи, они, конечно, не все могут быть опубликованы. Это понимают и взрослые, и дети. И мы прекрасно понимаем, что как с взрослыми авторами нужно работать, так и с маленькими, начинающими юными авторами тоже нужно работать. Я долгое время веду литературные студии, уже более 20 лет их веду. Занимаюсь с детьми, с молодежью, с подростками, и со взрослыми, ну, с любым возрастом. И я хочу сказать, что работа с детьми, она такая же важная, как работа редактора, который садится и начинает как-то исправлять, править рукопись, например, уже даже, может быть, известного какого-то автора, да, молодого, но известного. С детьми не меньше работы, и самое главное – это то, что относимся мы к ним как ко взрослым авторам. Мы не веселим их, не шутим с ними, мы серьезно работаем с текстом и объясняем, почему то или иное слово не может быть в этой строке, почему тот или иной образ не до конца раскрывает идею автора и так далее. Для этого у нас существует студия у костра. Нас любезно принимает у себя магазин «Чудетство», чудесный санкт-петербургский книжный магазин, в котором мы периодически встречаемся с юными авторами и учимся писать тексты. И эта учеба порой долгое время длится, пока мы опубликуем работу того или иного ребенка. Все не так-то просто. Все скорее в Санкт-Петербург, все скорее на ближайшее почтовое отделение, подписывайтесь на «Костер», он горит жарко, греет тепло от души и, в общем, продолжает лучшие традиции литературы. Слушайте, да, может быть излишний пафос, но тем не менее «Костер» журнал с традициями, и вот тот заряд доброй, мощной, креативной энергии, которую вложил в наш журнал Маршак и все те гении детской литературы и, конечно, художники потрясающие, вот этот заряд по-прежнему жив, нас питает, и все эти десятилетия, 85 лет, это весьма почтенный возраст, мы чувствовали и чувствуем ответственность перед отцами-основателями, перед отцами-разжигателями костра. Отличное название. Итак, за разжигателей костра. Это просто тост, друзья мои. Спасибо большое, Николай Борисович. Спасибо.